Пап, давай возьмем Степаныча домой. Ну, пожалуйста, папочка, я тебя очень прошу. Сережа плакал, размазывая по пухлым щечкам горючие слезы. Папочка, ну ты разве не понимаешь? Он погибнет. Он не сможет у чужих людей. Он с дедом привык. И со мной. Я всегда, как приезжаю, он просит меня учить цирковым номерам. Папа. Сережа, но ты же знаешь, что мама не разрешит. Папочка, как он будет один? Как? Сережа, ну почему один? Степаныча заберут добрые люди. Папа, ему там будет плохо, но я прошу тебя. Он не уличный пес, а домашний. Ты же знаешь, что он жил с дедом. Папа, папочка. Что за слезы? В дом вошла красивая, немного измученная молодая женщина. Кость, что случилось? Почему ребенок опять ноет? Лиза, выбирай выражение. Что значит опять ноет? А что он, по-твоему, делает? Песни поет? Сидит и ноет? Сережа, что за нюни? В самом-то деле? Мам, мамочка, всхлипывает Сережа. Мамочка, пожалуйста, давай возьмем Степаныча домой. Как он тут один? Он не сможет у чужих людей. Смотри, смотри, как он смотрит. Сережа, какого Степаныча? Собаку? Ты с ума сошел? И что за дурацкая кличка? Какой Степаныч? Нет, никаких псин в моей квартире не будет. В нашей квартире. Что? В нашей квартире, Лиза. Что за придирки к словам? Лучше скажи Сереже, что никаких собак мы забирать не будем. И вообще, ты собираешься что-то делать? Или так и будешь сидеть пускать нюни по поводу псины? Костя, я посмотрела, там сад шикарнейший. Мы можем продать за довольно-таки круглую сумму этот дом. Лиза, мы ничего не будем продавать. Этот дом мои родители строили своими руками. Лиз, здесь прошло мое детство. Сюда привозили мы нашего сына. И что? Костя, очнись. Твой отец умер, понимаешь? Я тут бегаю, все организовываю, а ты? Мы продадим этот дом. Я позвонила Егорову, он купит, платит долларами. Все, я все сказала. Нет. Что значит нет? Костя, ты не в себе? Хорошо, мы вернемся к этому вопросу попозже. Ты пока не в состоянии принимать какое-то решение. Извини. Мы поговорим об этом потом, дома. Сережа, я прошу тебя, прекрати ныть и не обнимай эту блохастую псину. Сережа. Сережа горько плакал. Ему было жаль дедушку. Он уже понимал, что такое смерть. Сережа был большой. Ему было 5 лет. Он знал, что больше не будет утренней и вечерней рыбалки, не будет сказок, прочитанных дедушкой на ночь. Ему больше не с кем пойти за грибами, а затем, вымокнув, прийти домой и погреть косточки в горячей баньке. Ему больше никто не покажет, как плести сети, не расскажет, чем топор отличается от колуна. Ему, Сереже, многое теперь недоступно, что прежде они делали с дедушкой. И Сережа плачет. Его маленькое сердечко разрывается от тоски и безнадежности. Папа всегда работает, мама вечно недовольна. Кому он теперь нужен? Может, ему тоже, как дедушке? И Сереже становится страшно. Страшно от мыслей, от того, что его тоже могут вот так, в землю. И он опять плачет. А еще Степаныч. Как он один? Степаныч тоже тоскует по дедушке. Дедушка вытащил Степаныча весной из бурлящей реки, по берегу которой бегала его мама, собака Жужа. И Жужин хозяин, Иван Степаныч, подарил Степаныча дедушке. Как же ему, Сереже, не плакать? Ой, а кто это у нас такой заброшенный всеми плачет? Привет, Степаныч, привет, родной. Тетенька, какая красивая! Смотрит на Сережу ласково, пахнет вкусно, булочками. Сережа вспомнил, что не ел сегодня. Пес подошел к тетеньке
и уткнулся ей в колени. Сереже вдруг до безумия захотелось, чтобы его тоже погладила эта добрая тетенька. Может, она волшебница? И он вытер катившиеся сами по себе слезы. «Сережа? Ты ведь Сережа?» Мальчик кивнул. «А ты чего тут прячешься? Взрослым нет до тебя дела. Ты так думаешь, да?» Сережа молчал. Почему он раньше не видел ее? Она точно волшебница. При этой тетеньке не хочется плакать. «Ты плачешь из-за дедушки?» «Да, и из-за Степаныча. Мама не разрешает брать его домой». Опять зарыдал мальчик. «Успокойся, Сереж. Слушай, я могу взять Степаныча к себе домой. Я теперь здесь жить буду». «Где?» «Рядом. Я домой вернулась. Здесь мой дом. Совсем рядом». «Мам! Мама!» Раздался девчачий голосок. «Мамочка, я тебя потеряла». «Ой!» Девочка, чуть постарше Сережи, стояла и смотрела, широко открыв глаза, на Сережу и Степаныча. «Мамочка, что случилось?» «Наташ, познакомься, этот молодой человек Сережа. Дедушка умер, и он плачет. Его дедушка, понимаешь?» «Да, мамочка». Посмотрела девочка на маму, а потом подошла к Сереже и, протянув руку, погладила его по голове. «Не плачь, бери Степаныча и пойдем к нам. Правда, мам?» «Конечно, и покормим Сережу. Хорошо?» «Да, мамочка». Так Сережа оказался в гостях у тети Евы и Наташи. Наташа, как маленькая хозяюшка, налила сначала вкусный суп, потом молочко и дала вкуснейших булочек. «Кушай», — сказала Наташа. Она сидела, подперев голову кулачком, как это делала Сережина бабушка. Давным-давно. Ее тоже уже нет. Сережа тогда еще не понимал, что бабушки уже никогда не будет. Сережа, несносный ребенок. Куда он подевался? Мало забот. Еще и его искать. Сергей. «Извините, вы сына ищете?» «Да». «Девушка, не видели мальчика с собакой? Пес этот блохастый еще». «Здравствуйте. Я соседка Егора Кузьмича. Я Сережу к нам домой отправила. С дочкой моей. Не переживайте. Наташа у меня самостоятельная. Зачем ребенку путаться под ногами? У вас и так полно дел. Вон, красная крыша, видите? Вот он там. Не переживайте». «Ой, спасибо вам огромное». И Лиза тут же потеряла интерес к молодой женщине, нацепив маску озабоченности на лицо. «Костя, Костя, нужно столы расставить». «Что? Кость, Сережа у этой милой женщины. Слушай, где она? Я даже имя не спросила. Вон, красная крыша». «Да, Лиза, хорошо». Костя держался из последних сил. Вот и прервалась ниточка, связывающая его с детством, юностью. Остаются только теплые воспоминания. Ушел отец. Так внезапно. Сережа, сын, как он плачет о собаке. Он не понимает еще, что плачет не о судьбе пса, а о том, что не будет больше гостить у деда. А может, и понимает. Лиза говорит продать дом. Нет, нет, нет и нет. Никогда. Это его наследие. Здесь все дышит отцом и матерью. Кажется, откроется дверь, и они войдут. Нет, так рано ушли и не успели даже толком состариться. «Здравствуй, Костя. Прими мои соболезнования». «Ева, ты как? Откуда ты здесь?» «Да я теперь живу здесь. Приехала. Вон, в родительском доме. После развода. Костя, Сережу не теряй. Он плакал. Извини, я его к нам с Наташкой отправила». «С Наташкой?» «Да, дочка. И знаешь, я возьму Степаныча к себе. Можно? А вы будете приезжать домой, и Сережа может видеться со своим другом». «Ева так все разложила по полочкам», — подумал Костя. «Ну, конечно, они будут приезжать домой, ведь это дом, их дом». Вечером,
Сидя в кабинете у отца, разбирая его бумаги, Костя нашел запечатанный конверт, подписанный для него, одним емким словом – «Сыну». Костя не успел открыть конверт, в дверях появилась жена. Он быстро спрятал конверт в карман. «Костя, я понимаю, что не время, но все же...» «Лиза, я тебя прошу, мы не будем продавать дом, я все сказал». «Хорошо», — вдруг согласилась жена, на удивление быстро. «Как скажешь». Костя знает, что Лиза не отступит от своего, но это будет потом. «Как Сережа?» «Спит», — дернула плечом Лиза. Она вела себя по отношению к сыну ровно, это было всегда так. Еще Костины родители удивлялись, что она будто и не рада вовсе, что есть такой замечательный малыш. Отчасти это было правдой. Беременность была случайная и оставила ребенка Лиза совсем не из гуманных побуждений, а боясь последствий аборта. Она не хотела становиться матерью, считала, что еще не готова к этому. Поэтому Сережа был ближе с папой, хотя и маму он любил. Возможно, она его тоже любила, по-своему. «Спать идешь?» – зевая спросила Лиза. «Да, сейчас». Ночью Косте снилась мама с отцом и Ева, его первая любовь. Они поссорились из-за пустяка, оба молодые и гордые. Он закрутил с Катькой, она не простила. Он-то ей назло, ничего не было, даже не целовались. Но Ева вышла замуж и уехала. Костя долго переживал, учился, работал, встретил Лизу. Быстро родился Сережа. Ева, манящая такая, милая, нежная, светлая. Но у него есть Сережа и Лиза. Утром они уехали. Сережа сбегал, попрощался со Степанычем, Наташей и тетей Евой. Наташа взяла с него обещание приезжать, а он с нее учить Степаныча цирковым штучкам. Обнял тетю Еву и зачем-то сказал ей спасибо и побежал в машину к нетерпеливо выглядывающей маме и задумчивому папе. Жизнь потекла своим чередом. Сережа ходил в садик, по вечерам созванивался с Наташей, она давала трубку Степанычу, и тот гавкал, услышав голос Сережи. Костя забыл о письме, вспомнил примерно через месяц, когда Лиза опять завела разговор о продаже дома Егорову. Егоров – начальник Лизы. Он опять отправил ее в командировку, негодует Лиза. Но дело в том, что ему, Косте, тоже нужно ехать в командировку. И как быть? Раньше выручал дед. Ева. Ее же Ева зовут? Вдруг спохватилась Лиза. Костя, я прошу тебя, позвони этой милой женщине. Неудобно, Лиза. Ну, хочешь, я позвоню. Приютила же она собаку. Ну и за Сережей присмотрит недельку. А мы заплатим. Костю передернула. Как-то цинично это прозвучало. Дорогой, эта милая женщина согласна. Про деньги даже и слышать не хочет. Но я все же наберу всяких вкусняшек. Там же еще девочка. Как ее? Наташа. Сережа так сдружился с ней. Косте нужно было уезжать первому. Сережу отвезла Лиза. Он так радовался. Позвонила она мужу. И собака эта. Костя увидел их нечаянно, когда ехал домой мимо офиса жены, уставший, замученный. Она стояла, смеясь, запрокинув голову, с шикарным букетом цветов. На нее, Лизу, смотрел влюбленный Егоров и, нежно поглаживая по руке, усаживал свою роскошную машину. «Алло, Лиз, привет, ты дома?» «Да, привет, Кость. Нет, мне на 3 дня еще продлили командировку. Извини, я не могу говорить. Потом позвоню. Я на совещании. Пока». Костя смотрел на то, как его жена усаживается на переднее сиденье, совсем не стесняясь, по-хозяйски пристегиваясь,
и продолжает прерванный разговор. Пазлы встали на место, усмехается Костя. То, что он подозревал давно, но не хотел озвучить сам себе. Пора прекращать этот балаган, вяло подумал мужчина. И, не заезжая в квартиру, поехал домой, в дом, туда, где дом, мысленно говорил он себе. Сережа обрадовался отцу. Наташа, девочка Евы, подошла, протянула ручку и серьезным голосом сказала: «Здравствуйте, я Наталья». Константиновна, отчего-то промелькнуло в голове у Кости. Просто малышка почему-то напомнила его маму, Наталью Константиновну. Такие же серые глаза и морщит лобик. Поблагодарив Еву, забрав Сережу, Костя пошел домой. Ева завернула с собой булочек. Дома, протопив немного печь, чтобы не пахло сыростью, уложив Сережку спать, Костя начал думать о том, что делать дальше. Дверь заскрипела, показался черный нос, а потом вся собака. «Степаныч, ты откуда, друг?» Собака потыкалась носом в колени и легла на лежак, так, как привыкла при старом хозяине. «Степаныч!» Костя вдруг затрясся и заплакал. Пес, будто поняв, подошел и начал тереться о колени, лизать скупые слезы и тихонько скулить. И лишь ночью Костя вспомнил о письме. «Сын, как бы ни банально это звучало, но если ты читаешь это письмо, значит, меня нет. Я люблю тебя. Прости. Возможно, мало говорил тебе об этом, но это так. Хочу попросить у тебя прощения, если обидел». Дальше шли перечисления имущественные, разные наказы. А в конце отец написал, что вернулась Ева с его, Костиной дочкой Наташей. Вот так. Ни в каком замуже она не была, просто уезжала далеко. Родители помогали всегда ей, а как их не стало, вернулась домой. Отец знал, что дни его сочтены, не смог бороться с болезнью, а может, и не хотел, подумал Костя. Утром он пошел к Еве, пошутив, что пришли на завтрак. Попросил присмотреть за Сережей еще немного, а вечером приехал опять в родительский дом. Лиза спокойно восприняла весть о том, что они разводятся. Ее интересовало только, с кем останется ребенок. Услышав от Кости, что сыну будет лучше с ним, тихонько вздохнула, пообещав появляться в жизни Сережи, быть в курсе всего и помогать материально. Вечером, накупив разных вкусностей, Костя подъехал к дому Евы. Выбежали Наташа с Сережкой, выглянула веселая Ева. «Папа, папа приехал!» – закричали ребятишки. Костя замер, Ева побледнела. «Папа, а ты знаешь, что Наташа моя сестра? Она твоя дочка?» «С чего это вы взяли?» – сказала, запинаясь Ева. «Наташа, ну ладно, Сережа, но ты взрослая девочка». «Я знаю», – сказал Костя, – «я знаю». «Прости меня, дочка, я был дурак, и я не знал о тебе». Уже в доме дети рассказали, что знали об этом с первого дня знакомства. Вернее, Наташа узнала раньше. Ей дедушка рассказал, когда брал немного волосиков, чтобы сделать экспертизу. А еще он подарил ей бабушкино колечко с синим камешком и бумаги отдал на хранение, чтобы после его смерти эта Лизка ничего не нашла. Он велел никому не говорить, сказал, что взрослые сами скоро во всем разберутся. А Сережа просто помнил, хоть и смутно, как выглядела бабушка Наташа, а в доме висит ее портрет. Нетрудно догадаться, на кого похожа Наташа маленькая. «Шпионы!» – воскликнул Костя. «Мои дети шпионы! Ну, и как вы думаете, простит ли меня мама Ева?» «Она давно простила», – сказала Наташа. «Иначе зачем бы они приехали? И зачем бы она меня полюбила?
Смущаясь, сказал Сережа. Шпионы, поддакнула счастливая Ева. Заговорщики, маленькие вершители судеб. Довольно поскуливал Степаныч, понимая, что и в его дом опять пришло счастье. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.